Ура, я сегодня дошла с Томой до Бобровой плотины. Мы дошли просмотреть. Вода появилась. Помните, я вам показывала, у нас воды не было. Там Кузьма плывет, вон где-то в кустах, пытается с того берега перейти к нам. По воде шлепает, кричит. Слышите? С нами дошли. Рыжик дошел. Лежит теперь бедный. Жарко вообще. Ну, не знаю, выходили, мы было прохладно. Барсик тоже лежит пока в прохладе, в зелененьких цветах. Ждем, когда Кузьма к нам дойдет. Придет, покажу. Вообще красиво. Прям очень шикарно. Ну, тенечки нормально. Еще мне нравится вот это растение. Зелененькое. Оно такой зеленый цвет дает классный. На фотках смотрится бомбезно. Рыжик спускается. Нет, что спускался? Да, далеко спустился, конечно. Так старался, шел. Тома тоже не хочет на жопе спускаться. Только Юля может везде лазить. Я хотела поближе подойти вам в Бобровую плотину. Произведение искусства. Просто. Но она возрождена. Она настолько, блин, найти бы видео сухой плотины. Мы здесь с котиками, где вода. Мы ходили пешком, там всякие дырочки, норочки. Все это так прикольно, ну красиво. Посмотрите, природа какая. Облака какие шикарные. Рассвет и закат. Тома приехала посмотреть на наши рассветы, закаты. Не успела. Только скачем и работаем. Скачем и работаем. Сегодня перевыполняла план. Кузю идет. О, Кузю. Кузю, Кузюшка, привет. Переплыл мокрый. Фу. Кузенька, на голове у него козявка какая-то. Скажи, а ты, я тебя не знаю, я дикий кот. Я дикий лесной кот. Фу, мокрый, я хотела тебя обнять, но я думаю, я тебя не буду обнимать. Ты мокрый, пока ты не высохнешь. Водный, водоплавающий. Кот водоплавающий. Просто у меня прикидон, видите, какой летний. Называется голая нога и эти. Я еще в валенках хожу летом. Просто в никуда. Кузя, скажи проверить этих друзей своих. Но они не дружат, нет, они Кузю все прессуют. Он пришел откуда-то непонятно, с каких-то полей к нам. Скажи, решил тут подселиться, а мы в территорию бдим. Ну, красавцы, красавцы лежат.